Рвется седая прядь, сумерках быстротечных. Осенью гордая стать, знаю, увы, не вечно. Снег припорошил, мосты, реки, все сердца. Кутает осень холсты, белые покрывал. Над седым горизонтом бледный облик луны, он над тучкой серой одиноко висит. Все заметнее восход, с другой стороны солнце белым лучом облака золотит. Тает ночь на глазах, звезды гаснут к утру. День сияния ручей рвет седой полумрак. Все в движении опять, все ожило вокруг. Снег блестит, как алмаз на широких полях. Меж высоких стволов, по пригоркам крутым, запетлял лыжня, чаще лес и глухой. Мы немного вдвоем в том лесу постоим и послушаем тишь. Это зимний покой. На травах розовым серебра, а месяц словно блин подвешен. Тягучий воздух так не спешен, что не волнует берега. Спит речка в снежной кайне, а сны качают паутинки на парашютиках снежинки. Спускается к нему волны. Я уходил из призрачной мечты, но мне приснились синие цветы. Цвели они в заснеженном краю, где я оставил молодость свою. В краю снегов покой и тишина, но незабвенна памяти струна. Если к ней притронуться слегка, растает лед, и тронется река, которая под снегом, подо льдом текла, сама не ведая о том, куда течет. И все вернется вновь, но не вернется первая любовь, а о минувшем времени мечты напомнят только синие цветы. Истошный голос осени прощальный пронизывает до острых судьбы. Смердящий солнце луч, как бы опальный, сгорает цель печальной глыбы. Березы истощили все резервы, гореть, пылать и отдавать свой жар. А ветры, оголенные, как нервы, шлют осени последних листьев дар. Луна плыла, почти касаясь сосен, и было в ней такое торжество, как будто мир, окрашенный под осень, являл для нас немое божество. И видел я, как грудь вздымалась, леса из глаз неотразимый свет, а у меня дыхание прерывалось. Я что-то бормотал про лунный свет, а ты ждала сияние вечернего, неповторимость мига ощутив, чтоб захлебнуться в трепетном и древнем. Душу напоив. Не слышно, как ты подросли, так нежно, будто извиняясь, ведь двери и трав слегка касались непрекращенный успешный бег. И в невесомой тишине, в своем торжественном убранстве и молчаливом реверансе октябрь кружил слышать. На опустевшие леса льет снежный волос легкой прядью и стелится широкой гладью туманной дымки пелена, как вековые закрома. Снега наметили пространство, одели пышное убранство, деревья, травы и дома. На дремлющий лес снежинки спускаются чуть шурша. Такие мохнатые рединки, так медленно, не спеша, как будто диас чему-то неведомой силе какой, заполнили эти минуты, нарушили зимний покой. А лес, как ни в чем не бывало, но все же молчание храня их принял. И вот уже шквалом несутся они на меня, но лыжи меня уносили все дальше в лесное жилье. Но даже и там доносились снежинки шуршание свое. Я будто чем-то встревожен, вдруг выехал из леса вон, был снегом весь запорошен, в дремотные сны погружен. Казалось, что выложил душу перед этим величием небес, ничем тишины не нарушил, по-прежнему дремлющий лес. Лучи звезд слеза, осени поздний кладь, смотрит во все глаза, бьются за каждую пять, словно иду во тьме,
Время как будто вспять, голос березы крать, что-то кричит во сне. Горькая боль земли, ветви уже не поют, солнце уже намели, ветви земли все гнут. Выцвели осень дни, выцвели облака, скрючены инеем пни, и угасает река. Из окна смотрю на снегопад, из глубин белеющих туманов снег кружится, опускаясь плавно на деревья, на уснувший сад. За его полетом я слежу, каждую снежинку различаю, будто что-то важное встречаю, что-то незабвенное держу. Так легко и вольно стало мне, в белой мгле растаяли сомнения, и в душе уже росло стремление к новой, неизвестной вышине. Коснилась вода в агонии последних листьев, и туч плывущая гряда и трепет оголенных кистей, покорных молчаливый взгляд под снегом дремлющего поля, и полуночный звездопад мы с месяцем внимаем стоя. Зашторено мое окно, шлуны ночью не упускаю, когда луна в свое седло садится, тишину лаская. Я столько звездного дождя ловлю снежинок легкий ворох, в объятиях снежного вождя внимаю легкий снежный шорох. В замерзших пальцах седины застыли ручейки речки, клубятся первые колечки, поземки белые хвосты. Пора предзимнего затишья, седая изморозь ночей, очей я снова голос слышу, очник я вижу блеск очей. Оторванным листом вниз по реке, как по судьбе, прикрытый ветром, от стужи убежать, пробить их полынье на лед дрожащий выверенный метром, жить только в сумерках или при свече, не угасающие до самого рассвета, не слушать шороха по никаких речей, лишь об строках, как звездной ночи нет, скользнуть по-доброму и тонкому лучу, согласие быть с медведицей мудрой, а чтобы услышать тишину, я закричу, но город спит, прикрытый снежной пудрой. Но город спит, прикрытый снежной. Все прозрачнее и пристальнее желтизна осенних рощ осыпает землю листьями октября багряный дождь. И в далекое и прошлое нет обратного пути. Заметет листву порошею не проехать, не пройти. Но весенними напевами расцветет земля опять. По садам цветами белыми, не снегами. Но сказать мне хотелось про любовые и про алые цветы. Будут снова краски новые, будут новые мечты. Голос из тушной ночи, холод вдохнул в леса. Месяц чего-то пророчит или творит чудеса. Сумрак, голубый сумрак. Что-то присел на карниз. С ним говорю, а строки вдруг обрываются вниз. Крикну и отзовется. Добрый медведица след. А значит, я ближе к звездам. А значит, укрыт от бездны.